Сегодня 9 января. Вот получается, вчера мы проектировали ворота по чертежам. Вот из-за чертежей вот таких получается вот такая ровная конструкция с такими резами. Как раз мы тут рассчитали углы и четко напиляли на пиле. Установили оставшиеся фермы. Фермы ровненько относительно друг друга. Каждая ферма стык в стык проваривается, дополнительно укрепляется уголками по краям. Здесь у нас будет ферма подрезаться вровень с забором, устанавливается желоб. Здесь у нас также будет продолжение навеса, но уже без ферм.